Ну ко мне поедем, чай попьем, Нет. будем целоваться, до газ общаться. Тогда ты мне нравишься. Глазки твои понравились. Но ты, кстати, красивая тоже. Ничего себе. Да, прикинь. Я бы тебя хотел с другом познакомиться. Я с тобой бы пообщался, давай подруга с своим другом. Если мы еще все будем встречаться сегодня, ну недолгие отношения на пару часов. Даже не знаю, ты ищешь? С тобой бы я навсегда. Да. Да. Давай встречаться. Не, серьезно. Ну дай, одну. Нет. Одну дай. Я хочу пофлиртовать с тобой. Потому что девушка, которая мне нравится, я не могу с ней не флиртовать. Мне просто понравилось. Дай нам сегодня время с ней. Здесь. Не, ко мне поедем. В туалете, ну это грязно будет. Я с ней хочу побольше